5 дней назад я вернулась домой после долгого трудового дня и уселась перед телевизором. Я так устала, что сразу заснула. Когда я проснулась, было 2:30 ночи. Телевизор по-прежнему работал, но на экране были помехи и раздражающий высокий звук. Я уже собиралась выключить его и лечь в постель, когда произошло что-то очень странное. Внезапно помехи исчезли, и экран заполнился статическим изображением. Я смогла различить изображение. Постепенно оно становилось яснее, и я поняла, что это новостной сюжет о железнодорожной катастрофе. В углу экрана была надпись «Трансляция новостей на канале ННН». Я никогда не слышала о таком канале раньше, и мне стало интересно. По экрану пополз длинный список жертв катастрофы, в то время как на заднем плане играла мрачная музыка. Низкий монотонный голос читал каждое имя одно за другим. И тогда мне показалось, что я услышала свое собственное имя. Мороз пробежался по моей спине. Это продолжалось не менее 5 минут или около того, пока наконец голос не объявил: «Это завтрашние жертвы. Спокойной ночи». Музыка остановилась, картинка исчезла, и